Спонсор нашей команды – новый гуцульский мобильный оператор «Лове». Ты до сих пор на самую высокую сосну в селе, чтобы подзвонить, а у нас в селе «Лове». Ребята, ребята, юмор КВН, но мы решили вас сегодня удивить, поэтому будем выступать без нашего декана Николая Степановича. Как это без декана? Черновцы, встречайте! Ребята, это Смурфик, и он будет играть в нашей команде. И что он будет делать? Смурфик будет показывать миниатюры. Миниатюра первая. Парень задержал дыхание на 15 минут. Миниатюра вторая. Немцы под Сталинградом. Постоянный клиент у Петровича. Новая форма черновицких ППСников. Дима Каляденко прогулялся по гравитону. Молдавский аватар. Валера. И, наконец, последняя миниатюра. Смурфик соблазняет женскую половину зала. Ну а пока Николай Степанович принимает пересдачу у заочника, мы начинаем. Дорогие друзья, знакомая для всех ситуация. Парень возвращается домой с дискоклуба. Ну что, сынок, я к тебе подарок на святой Николая. <плес> вот, вот, будешь бухать на Новый Рик, тебе водяный матрас подарю. Давай. Дорогие друзья, в наше время из-за домофонов и кодовых замков стало очень сложно калядовать. Но поскольку колядки уже выучены, дети выкручиваются как могут. Да. Добрый вечер тобі, пане господа! Алло, о, не можно калядовать. Не можно калядовать. О, скайп. Это, наверное, человек из Италии звонит. Добрый вечер тобі, пане господа! О, братва, вы не понимаете, нельзя калядовать! Да что ж такое, сейчас? Алло, вы не понимаете, нельзя коледовать, нельзя! Алло, девушка, успокойтесь, Жека звонит. Ой, <реклама> выбросьте, будь ласка, вы что, скутилы? Добрый вечер! А следующему номеру аплодировал сам Михаил Поплавский. Итак, представьте себе, случай на концерте Михаила Поплавского. Динозу! Орел. Христос воскресне, заголосить символі. Є... Михайло, обійся Бога, <праць> пожалій цих ні в чому невинних людей, <праць> Михайло. Послухай його. пожалить их ни в чем не винных людей. Я подумаю. Дорогие друзья, мы продолжаем. Итак, представьте себе рекламное агентство, которое не понимает значение слова плагиат. Добрый день. Добрый день. Я варю пельмени, Тарас. Мне не нужна ваша реклама. Давайте зразу подивимося варіанти, які ми можемо вам предложити, да? да? Мій батько був пельмень, тому руками я весь у батька. Не, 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 не. З давніх завезли. львівські монахи варили пельмені та Ні. Шановні жінки, подивіться на мене і на свої пельмені. На мене і на свої пельмені. Ні. Ой, який прекрасний пельмені, що новий? Ні, він просто з сперво бальзам мagic. Ні. О, пан molio, мій ніжний пельмень Daruj запахи Pilmen! Ні. Пельмені, Taras, подбай про себе. Все, стоп. Я не один это терпить. Я никогда не крал и красти не буду. Все, пока. Это Тарас, возьми пельмени. Не, пельмени мне уже не нужны. Тарас, пельмени не нужны только если живешь на безлюдном острове. Как вам вы... <плодисменты> <плодисменты> Николай Степанович, ну, в принципе, э, все понятно. выйдет Мороз, да? А это символ наступающего года дракониха. Нет, я Дед Мороз, а это Снегурочка. Oh, yeah. Да ладно, шучу я, шучу. На самом деле, это дракон Снежана. Снежана работает пиджейкой. Поэтому мы подготовили для вас новогодний танец. Э, стоп, о, стоп! Стоп, что это за день рождения в Изорифе, Николай Степанович? <плес> Я, конечно, извиняюсь. Вы оставайтесь, а Снежана, до свидания. Остень, деточка, я женатый. Дорогие друзья, представьте себе, Москаль приехал на экскурсию в Карпаты, а гуцулы накормили его не теми грибами. Ого, Вася, что с тобой? Ого! Ты что Вася, ты что так делаешь? Что делаешь? Вася, что ты ходишь? Что делаешь? Стоп! Стоп! Хватит! Прекратите! Что с тобой, человече? Че ты кричишь? Ты сегодня колы маланки не бачил. Дорогие друзья, 31 декабря многие задерживаются на своем рабочем месте. И президент Украины не исключение. Что ты так гонишь? Анжелочка, лапочка, пусика, принесите, пожалуйста, какую-нибудь пользу. <звы> Позовите Снегурочку. Чё ты гонишь, мусоршнягу, не по делу? Чё ты паришь, мне про конв... Христос я рождает, Виктор Федорович. <звы> Воистину воскрес! Сидай. Не, я не буду сидать. Это не тебе решать. Седай! Расскажи-ка, Юленька, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? Прокурор убегала, Дед Мороз. Пролила немалая горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз. Семь лет, погоди. Виктор Федорович, 12-го года, навитайте, чернивцы. Шановные буковинчане. Скоро Новый год. Хотелось бы дать совет. Если... Будете праздновать Новый год на хате? Празднуйте на чужой. С Новым годом! Дорогие друзья, э, что бы хотелось сказать в конце. Вы знаете, студенты и преподаватели, они как море и волны. Одни постоянно волнуются, а других это не колышет. С вами была команда КВН Висбадена. Единственная команда, на репетиции которой можно реально защитить курсовую.